В эфире выпуск новостей на канале БТБ в студии Светлана Шевченко. Генеральная прокуратура пока не может достать чиновников, которые были причастны к расстрелу людей на Майдане. Как заявил генпрокурор Виталий Ярема, им уже предъявлены подозрения в обвинении, но сейчас они находятся не на территории Украины. Поэтому ведомстве ожидают, что на следующей сети парламент примет законопроект о заочном осуждении преступников, и тогда рассмотрение дел пойдут быстрее. Также Ярема сообщил, что на сегодняшний день прокуратура и СБУ возбудили более полторы тысячи уголовных производств по фактам различных правонарушений в ходе проведения АТО. Почти 150 человек уже привлечены к ответственности. И в ближайшее время будут предъявлены подозрения должностным лицам Министерства обороны, которые допустили преступление по сбитому самолету Ил-76, в результате которого погибло 49 человек. Генеральной прокуратурой проводятся десятки расследований, в том числе по факту гибели 49 десантников во время того, как был сбит самолет ИЛ-76. Насколько мне известно, в ближайшее время там уже будут предъявлены соответствующие подозрения людям, должностным лицам Министерства обороны, которые допустили совершение этого преступления. Киевский бронетанковый завод оказался в центре громкого скандала. В ходе проверки госпредприятия правоохранители обнаружили множество злоупотреблений. В частности, руководство завода заключало фиктивные контракты. На предприятии не хватает много бронетехники и огромного количества запчастей. Открыто семь уголовных производств. По данным прокуратуры, расхитители нанесли государству ущерб на сумму в 31 миллион гривен. Руководитель завода взят под стражу. За последние сутки силы антитеррористической операции освободили Красногоровку и Старомихайловку. Теперь донецкие террористы отрезаны от луганских, сообщили в СНБО. Среди украинских военных потерь нет. Военнослужащие Нацгвардии укрепляют огневые позиции в районе антрацита, поддерживают порядок, разыскивают и нейтрализуют остатки бандитских группировок в недавно освобожденном Краматорске. Тем временем боевики продолжают обстреливать украинские позиции. В частности, семь раз атаковали ракетным огнем из градов и танков аэропорт Луганска. С территории Российской Федерации обстреливают украинских пограничников. Россия продолжает концентрировать войска вблизи украинской границы. Зафиксирована дислокация систем ГРАД, передвижение колонны военной техники. Российские наемники продолжают попытки незаконного пересечения границы нашей Родины. Сегодня утром в районе населенного пункта Васильевка-Донецкой области группа террористов попыталась незаконно пересечь российско-украинскую границу и проникнуть на нашу территорию. Пограничники вступили в бой, уничтожили часть боевиков и заставили остальных вернуться на территорию Российской Федерации. Крым был, есть и будет частью Украины. Об этом заявил президент Петр Порошенко. Он подтвердил, что Украина будет подавать иск в Международный суд против Российской Федерации за оккупацию полуострова. Сумму компенсации, однако, не уточнил, но также отметил, что право подачи такого иска имеют предприятия, хозяйствующие субъекты Украины, которые утратили свое имущество и получили финансовые убытки. По его словам, ежемесячно государство теряет сотни миллионов гривен. Это и украинские Газ, в добычу которого инвестировала вся страна. Поэтому аннексию Крыма можно расценивать как обычную кражу. Президент также заявил, что Министерство юстиции готовит пакет документов для обеспечения такого иска. Друзья, Крым не продается. И ответственность за Крым не можно вымерить грошима. Крым не продается, и ответственность за Крым нельзя измерить деньгами. Не может быть так, чтобы Украина получила какие-то деньги и отказалась от Крыма. Не дождутся. Украинская земля и территория не продается. Точка. Но есть вопрос компенсации убытков хозяйствующим объектам за конфискованное имущество. Черноморнафтогаз, военную технику. Черноморнафтогаз, военная техника. Селенцы в Донецкой области получили первую партию гуманитарной помощи от ООН. Об этом сообщили в пресс-службе Донецкой ОГА. Всего в Первомайский район доставили 12 тонн необходимых продуктов и вещей. Как только люди сформируют список того, что им нужно, миссия агентства по делам беженцев ООН поставит сюда следующую партию гуманитарки. В ближайшие дни будет сформирован груз, который направят в Новоазовский район. Всего на сегодняшний день в Донецкой области официально зарегистрировались более 15 тысяч временных переселенцев.

Пересмотреть отношения с Россией в ответ на ее действия по отношению к Украине призывает руководство НАТО, премьер-министр Великобритании Дэвид Кэмерон. В ходе предстоящего осенью саммита НАТО в Уэльсе глава британского правительства постарается убедить лидеров стран Альянса усилить обороноспособность блока на случай нападения со стороны России. В первую очередь необходимо запланировать новое военное учение и построить дополнительные инфраструктурные объекты, а также увеличить число военнослужащих в силах реагирования НАТО до 25 тысяч. Кэмерон в очередной раз обвинил Кремль в поставках оружия пророссийским сепаратистам на востоке Украины и осудил аннексию Крыма. Тем временем Россия продолжает военные игры возле границ Украины. В Краснодарском крае Ростовской области провели масштабные учения штурмовой авиации. Задача маневров – уничтожение наземных целей противника и обеспечение прикрытия наступающим мотострелковым и танковым подразделениям. Всего было задействовано 10 самолетов Су-25 и более 30 вертолетов. Пилоты учились поражать цели и выполнять различные маневры. По данным американской разведки, количество российских военнослужащих Возле границы с Украиной превышает 10 тысяч человек. Министерство иностранных дел России обвинило страны Евросоюза в том, что они договорились о снятии ограничений на поставки Киеву снаряжения. Соответствующее заявление опубликовано на сайте МИД России. Согласно заявлению российского внешнеполитического ведомства, решение о снятии ограничений на экспорт в Украину военных технологий и оборудования было принято на заседании Европейского совета в Брюсселе. По их мнению, помимо самого оружия в Украину разрешен также экспорт военных технологий и оборудования. Тем не менее, МИД до сих пор так и не дал ответ Украине, согласно положениям Венской конвенции, с какой целью происходит накопление сил и средств вооруженных сил России вблизи государственной границы Украины. В России пытаются сорвать проведение марша за федерализацию Сибири. Власти стараются убрать все упоминания в прессе и интернете о данной акции. Предупреждение о Роскомнадзора из-за освещения подготовки к маршу получили сразу 14 ведущих российских изданий. В их материалах нашли призывы к нарушению территориальной целостности страны. В соцсетях заблокированы все тематические странички. Напомню, марш за федерализацию Сибири запланирован в Новосибирске на 17 августа. Организаторы намерены требовать автономии от Москвы. Это позволит сибирякам вести льготы и дополнительные надбавки за проживание на территориях с суровым климатом. Кроме того, будет введен региональный налог на добычу полезных ископаемых. Телеканал РЕН-ТВ закрыл аналитическую программу «Неделя» с Марианой Максимовской. Она выходила в эфир 11 лет. Это была последняя новостная передача на российском телевидении, которая правдиво освещала ситуацию в стране и политику российских властей. Журналисты не боялись указывать на промахи вождей и скептически оценивали действия сепаратистов в Украине, чего не скажешь о большинстве других новостных программ российского телевидения. Объективная критика российских властей звучала почти в каждом новостном сюжете программы Марианны Максимовской. Когда внимание журналистов приковано к законопроектам вроде запрета обуви на плоской подошве, когда люди скандируют Крым наш и не смотрят по сторонам, когда в соцсетях только прозбритые усы пресс-секретаря президента. Вот тогда в Думе происходят по-настоящему важные вещи, о которых не напишет ни одна газета и не снимут ни один сюжет. С Днем десантника поздравил президент Украины Петр Порошенко, военнослужащих и ветеранов высокомобильных десантных войск Вооруженных сил Украины. Крылатая пехота вписала много ярких страниц в летопись Вооруженных сил нашей страны. Голубые береты всегда были и остаются воплощением достоинства и чести, преданности своему народу и воинскому долгу, отмечает Петр Порошенко. За последние месяцы десантники заслужили себе славу легендарных воинов на передовой борьбы за Украину, за ее свободу за честь и независимость, за народ. Уверен, что с вашей помощью мы восстановим мир, подчеркнул президент. Слова благодарности Петр Порошенко выразил лично десантникам, которые восстанавливаются в столичном военном госпитале после ранений, полученных в зоне АТО. Многим из них глава государства вручил государственные награды. Ордена за мужество третьей степени из рук президента получили старшие сержанты Александр Пономарев и Сергей Казак, солдаты Юрий Весельский и Сергей Ильницкий. Всего с начала АТО государственные награды получили 269 десантников, еще 531 военнослужащие награждены от Минобороны и начальника Генштаба. Кроме того, очередные воинские звания присвоены 83 голубым беретом. Полковник Тарас Синюк посмертно получил звание Героя Украины. Об этом напомнил в своем поздравлении с Днем десантника министр обороны Варелий Гелетей. Больше информации в следующем выпуске, а далее финансовая информация. До встречи.